Пустота должна заговорить. Не сейчас, не время. Час настанет, нерожденный след слепой зари. С пустотой меняешься местами. Нет, не так. Заполнишь. Мысли и сон, будто бы за дворками вселенной, мимо тысяч миллионов солнц, прилетит и вызволит из плена всех сомнений, недо и зачем прочего, что, в общем-то, не нужно. Блекнут тени мыслей палачей, пустоте такое тоже чуждо. И тогда услышишь. Трубный глаз, вовсе не гремящий, шепот ближе. Из души уходит дымом мгла. Мир как будто замер, неподвижен. Пустота заполнена тобой. Нет пространства, времени, есть слово. Так сказал когда-то странный Бог. Слушаешь, и мысли эхо ловишь.